умный фильтр от Xiaomi на 6 розеток. Соответственно, 3 розеточки европейские, 3 гнезда и 3 гнезда универсальные. Также подходят европейские вилки. У меня уже подключены все. Соответственно, это мы сейчас подключим второй сетевой фильтр. Вот этот маленький. Есть кнопка включения-выключения также. И 2 индикатора. То, что фильтр включен, и подключение по Wi-Fi. По Wi-Fi очень удобно контролировать расход энергии, если установить приложение Mi Home. Соответственно, он рисует график потребления за день, за неделю, за месяц. И можно отслеживать, сколько потребляет все электроприборы. Вот у меня к этому фильтру подключены все приборы, находящиеся на рабочем столе. Соответственно, 2 монитора, компьютер, телевизор. Второй фильтр, в который можно включить также лампу, паяльник, зарядки для телефонов. И видеть, сколько потребляется энергии за день.